Всем здравствуйте! Как вы поживаете? Сегодня я отвечаю на вопрос Алина о глаголах, связанных с ощущениями в теле. Першить. Першение. Першить – это глагол. Першение – это существительное. Означает ощущение зуда или щекотания в горле. У меня першит в горле. У меня першение в горле. Слава них Бог! Урчать. Урчание. Урчать – это глагол. Урчание – это существительное. Означает издавать клокочущие звуки. У меня урчит в животе. Когда вы голодны, то ваш желудок сосет. У меня желудок сосет. Это значит, я голоден и хочу есть. Ты не ты, когда голоден. Чихать. Чихание. Чихать – это глагол. Чихание – это существительное. Означает непроизвольно, резко выдыхать воздух носом. Апчхи. Кто-то чихнул. Будь здоров. Когда чихаете, прикрывайте рот. Зевать. Зевок. Зевать – это глагол. Зевок – это существительное. Означает рефлекторно делать однократный глубокий вдох и выдох с широко раскрытым ртом в знак сонливости. Хватит зевать, это заразно.
Он хотел спать и зевал бесперестанно. Кашлять. Кашель. Кашлять. Глагол. Кашель. Существительное. Означает делать резкие выдохи через рот. Ты кашляешь. Обратись к доктору. У меня начался сильный кашель. Вот вам микстура от кашля. Сморкаться. Сопля. Сморкаться. Глагол. Сопля. Существительное. Сморкаться означает резкими выдохами очищать свой нос от слизи. Сопля – это носовая слизь. Вот тебе носовой платок. Высморкайся. Сморкайся в раковину и смой за собой. Генерал-майор Алексей Самойленко. Выпускники Академии. Особая гордость. В разные годы ее заканчивали марш. Чесаться. Чесание. Чесаться. Глагол. Чесание. Существительное. Означает скрести тело, когда оно зудит. У меня чешется ладонь. У вас собака все время чешется. У него ухо чешется. Очень это мне интересно получилось. Икать. Икота. Икать. Глагол. Икота. Существительное. Означает издавать отрывистые, непроизвольные звуки, вызванные сокращением диафрагмы. После чипсов у него началась икота.
Когда начинаешь икать, попей воды. Рыгать. Отрыжка. Рыгать – глагол. Отрыжка – существительное. Означает испускать воздух из желудка ртом. Я считаю, что рыгать в обществе неприлично. Он переел, поэтому у него началась отрыжка. Она начала разговор и неожиданно рыгнула. Пукать. Пук. Пукать – это глагол. Пук – это существительное. Синоним. Пердеть. Пердеж. Пердеть – это более грубое, разговорное. Означает издавать звук выходящих из кишечника газов. Здесь пахнет невкусно. По-моему, тут кто-то пукнул. В театре нельзя пердеть. Прочищать горло. Прочищать – это глагол. Прочищать горло означает легким покашливанием сделать голос более отчетливым. Судья прочистил горло и начал речь. Его голос охрип, и он прочистил горло. Певец прочистил горло и запел. Пока все. Всем спасибо.